Друзья, всем привет! Сегодня в обзоре предлагаю обсудить и протестировать очень крутой динамический микрофон от компании Maona стоимостью $60. И приходит микрофон в небольшой коробке с приятным оформлением. Здесь изображен сам микрофон, есть логотип компании и название этой модели PD100X. А тут находится QR-код для проверки оригинальности продукта. А сзади есть описание и перечисленные функции микрофона. Ну а по техническим характеристикам тут все очень интересно. Частотная характеристика этого микрофона от 40 Гц до 16 кГц, но это нормально, так как не забывайте, что он все-таки динамический и максимальный уровень звукового давления составляет 120 дБ, что является очень даже хорошим результатом. Теперь предлагаю рассмотреть комплектацию более подробно. Большой и очень подробный мануал по использованию и настройке микрофона, и здесь даже есть график частотной характеристики микрофона, что очень круто. Прорезиненная настольная подставка для микрофона, переходник для пантографа, двухметровый кабель 2 в одном с Type-C и USB-A. И вот он, сам микрофон Maona PD100X Black. Выглядит он, как по мне, хорошо, и он довольно легкий, так как изготовлен из пластика. Имеет два логотипа компании на лицевой части и сбоку. А тут располагается сенсорная клавиша для мьюта микрофона и основной фейдер, который отвечает за регулировку громкости самого микрофона и выхода для наушников при мониторинге. Здесь уже располагается выход на 3,5 мм для подключения наушников, для того, чтобы можно было слушать себя в наушниках при использовании этого микрофона, что очень удобно, так как задержка нулевая, но, как обычно, у всех подобных микрофонов есть небольшой фоновый шум, поэтому лучше в любом случае мониторить себя, используя аудиоинтерфейс, но как временное решение пойдет. Ну а также вы можете подключать этот микрофон, используя разъем USB-C, так и XLR, если собираетесь использовать его со звуковой картой, что я настоятельно всем рекомендую. И сравнение звучания между USB-C и между подключением по XLR с моим аудиоинтерфейсом Topping E1X2 я обязательно в этом обзоре сделаю, дабы вы сами смогли услышать разницу. А она, поверьте мне, есть и очень даже не маленькая. Но учитывайте, что если вы используете только XLR подключение, то подсветка в таком случае не будет работать. Но ее можно включить обратно, дополнительно подключив кабель USB-C. Но также тут есть еще кнопка включения и выключения подсветки. Ну а сейчас я подключил микрофон по USB-C, чтобы продемонстрировать вам его подсветку, которая тут довольно хороша, есть, как и знакомый всем, RGB с переливами, и далее уже идут различные, но статичные цвета, от красного и до белого. И также можно полностью выключить подсветку, если она вам, конечно, мешает. Но лично мне понравился самый первый RGB вариант, его в основном я и использовал. И что очень важно, когда мы касаемся клавиши мьюта микрофона, здесь у нас отдельно горит красным, а также еще горит белым цветом при настройке усиления микрофона. И если крутить фейдер по часовой стрелке, мы усиливаем громкость, а против часовой уменьшаем. И как видите, она уже светит не так ярко. А нажав на фейдер, мы переключаемся в настройку громкости наушников. Она же имеет индикацию синего цвета. И тут точно так же по часовой стрелке увеличиваем громкость выхода на наушники, а против часовой уменьшаем. Лично я советую подбирать под наушники громкости индивидуально до комфортного вам значения. Не ставьте сразу на максимум, так как громкости тут на мониторинге реально хватает с большим запасом, даже на более требовательных на раскачку наушников. А вот для микрофона тоже регулируем аккуратно, не позволяя сигналу на выходе клиповать. Ну и вот так выглядит микрофон уже на комплектной стойке. Да, она довольно хорошая, и микрофон стоит на ней вполне уверенно, но все-таки мой совет вам: купите пантограф, даже пускай это будет не самый дорогой держатель. Но это уже в любом случае сильно улучшит ваш опыт использования микрофона, и пользоваться им будет куда удобнее, так как на комплектной стойке очень сильно захватываются и прям передаются даже небольшие стуки или удары по столу, а звуки клавиатуры уж тем более. Несмотря на то, что этот
микрофон кардиоидной направленности. И, кстати, говорить в него нужно именно вот сюда. А приобрести этот динамический микрофон вы сможете прямо сейчас в официальном магазине компании Maono на AliExpress, либо на маркетплейсе Озон, где он вам обойдется по еще более приятной цене. Но сейчас вы слышите звук с микрофона Maono PD100X. И все это время я записывал звук на свой конденсаторный микрофон Takstar TAC55. И я сделал это только для того, чтобы вы смогли привыкнуть к его характеру звучания и более теплой тональности, и уже на контрасте вы бы смогли сейчас оценить качество звучания конкретно этого динамического микрофона Maono PD100X, который я установил на свой пантограф и подключил точно так же, как и Takstar, к своему аудиоинтерфейсу Topping E1X2, используя, конечно, XLR подключение, и сейчас вы слышите звук с точно такими же обработками, как у Takstar TAC55. А использую я всего лишь один деэссер вот с такими настройками для контроля сибилянтов, которые небольшие все равно проскакивают иногда, и компрессор, который финально уже немного поджимает небольшие пики и подсобирает сигнал. Именно вот так уже на выходе звучит данный микрофон. И могу сказать точно, что мне нравится его звучание. Как для динамического микрофона оно очень даже хорошее, тем более за такую небольшую стоимость. И если мы рассмотрим график частотной характеристики этого микрофона более подробно, то мы сразу заметим, что от 100 Гц до 4000 кГц тут все довольно ровно. Не прям, конечно, гиперлинейно, но и каких-то глубоких провалов тут нету. А также тут присутствует подъем в районе 5 кГц, который добавляет как раз чуть больше заметной такой разборчивости в голосе. И мне также нравится, что этот микрофон не звучит как-то глухо, излишне темно или зажато, как другие бюджетные динамические микрофоны в этой ценовой категории. В целом тут все довольно ровненько, да и высокие частоты даже имеют небольшое добавочное усиление, из-за чего общее звучание становится чуть более прозрачным и воздушным, что, как по мне, очень важно, особенно для динамических микрофонов, в силу их некоторых ограничений. Ну а если вы еще только начинающий стример или просто обычный геймер, и у вас нету дорогого аудиоинтерфейса, то я предлагаю в таком случае уже перейти к тестированию этого микрофона по USB подключению со специальным приложением Maono Link. И давайте обсудим его функции и возможности. Но чтобы скачать приложение Maono Link последней версии, нам будет необходимо перейти на официальный сайт компании Maono, здесь перейти в раздел Software, выбрать Maono Link, здесь еще раз нажать и перейти уже к загрузке для конкретно этого микрофона PD100X. Здесь будет доступно как для macOS и для Windows. Скачиваем и устанавливаем. Ну и вот так выглядит интерфейс приложения Maono Link. И здесь на самом деле все очень просто и понятно, но перед началом его использования обязательно проверьте наличие обновления прошивки. Лично я сразу же, установив это приложение, обновился до последней версии, чего и вам советую сделать. И вот уже после мы можем рассмотреть возможности этого приложения, и в новой версии приложения для этого микрофона добавили блокировку мьюта. Я так полагаю, чтобы вы случайно не нажимали на нее, так как она довольно чувствительна, так как еще и находится рядом с фейдером регулировки громкости. И, наверное, кого-то это действительно раздражало. Поэтому Maono прислушались к пользователям и добавили вот такую функцию в новой версии приложения. Поэтому с ней больше случайных нажатий не будет. Можете за это не переживать, я это проверил. Ну а дальше здесь идет регулировка громкости микрофона. Я ее оставил на 90%, и этого точно хватает, чтобы сигнал на выходе не перегружался, даже если говорить вот так вот громко. А также здесь доступна регулировка мониторинга на выходе для наушников. Ее подбирайте уже индивидуально под ваши наушники, так как вам будет более комфортно. А если она вам не нужна, то просто выключаем ее и все. Но еще здесь есть три, так скажем, базовых готовых пресета с настройкой звука. Deep переводится как глубокий, то есть звук на выходе вот сейчас мы получаем такой более басовитый, прям такой низастенький, чуть более плотненький. Оригинал это обычный, и мне он понравился больше всего, его именно советую оставить. А натурал имеет срез на низких частот и добавляет как будто больше
верхней середины. А вот Legacy делает звучание более, так скажем, радийным, что, конечно, на самом деле на любителя, еще и высокие частоты куда-то пропали. Ну и, конечно, тут есть регулировка RGB подсветки, и в последней версии приложения был добавлен режим пульсации, то есть не просто статичный цвет, как я вам до этого демонстрировал, переключая подсветку, а еще тут есть теперь режим плавной пульсации, что смотрится, как по мне, уже куда более интересно. Ну и, конечно, вы можете выбрать любой понравившийся цвет и отрегулировать яркость подсветки от 0 до 100. Ну и помимо 4 стандартных настроек эквалайзера, здесь у нас есть дополнительный расширенный режим, который после того, как мы переходим, мы можем перейти в эквалайзер и конкретно подрегулировать и подправить почти каждую частотку. И для вас я уже сделал вот готовый хороший пресет, который немного исправляет частотную характеристику этого микрофона и делает звучание на выходе еще более интересным и, как по мне, более правильным. Вы можете забрать себе этот пресет и наслаждаться микрофоном. Вот так звучит микрофон без этого эквалайзера, а вот так уже он звучит с моими настройками. Ну, думаю, разница просто очевидна. Но не забывайте, что вы всегда можете еще индивидуально подправить вот эти настройки под себя. Главное здесь не перебарщивайте. И наверняка вы заметили, что еще здесь есть лимитер, который неплохо так уже поджимает сигнал и делает более собранное звучание. Но я его выключил, как и компрессор, который здесь работает не самым лучшим образом, как и Noise Gate, который делает звук вот таким. Их реализация тут, конечно, не самая лучшая, и нету дополнительных точных регулировок. Поэтому я считаю, что лучше уже на постобработке или в реальном времени, например, если вы стример, то в VBS обработайте себе звук как надо до желаемого результата. Главное, мой совет вам: не вешайте вы по 150 разных плагинов, сатураторов и красящих эквалайзеров и кучу всего остального. По большей части вам хватит шумодава или нойзгейта, дабы отсечь лишние шумы или звуки, деэссер обязательно для контроля сибилянтов и компрессор, дабы финально все подсобрать, поджать в единое целое. И в таком случае вы получите куда более лучший результат. Ну а так, конечно, без проблем можете пользоваться этим приложением. Мне лично оно понравилось, но советую сразу использовать его в расширенном режиме с моими вот такими настройками, дабы получить куда более лучший результат на выходе. И тут на самом деле это все есть. И регулировка усиления на микрофон, на наушники, настройка режимов подсветки и вполне рабочий эквалайзер, который просто выполняет свою функцию, если вы не хотите заморачиваться с дополнительными плагинами. И вот так звучит микрофон в стандартном режиме, вот с такими настройками, оригинал. Вот так он передает мой голос. В принципе, звучание неплохое, но вот немножко ему что-то не хватает. И вот уже перейдя в расширенный режим с небольшой коррекцией частотной характеристики этого микрофона, мы получаем вот такое более интересное, более подкрашенное звучание, которое, мне кажется, зайдет в большинстве случаев просто отлично. А вывод по микрофону Maono PD100X Black у меня получился таков. Это очень хороший и недорогой динамический микрофон с отличной функциональностью и возможностями, небольшой, но приятной подсветкой, но самое главное, что он предлагает нам чистое и насыщенное звучание с небольшим смещенным акцентом на средние частоты, что помогает очень хорошо передавать естественность и выразительность голоса. Да и мне понравился его прозрачный и воздушный тон с минимальным уровнем фоновых шумов, что делает его отличным выбором для подкастов и стримов, особенно в неподготовленных комнатных условиях. Ну а для более продвинутой настройки вы всегда сможете воспользоваться приложением Maono Link, либо получить необходимый звук, используя уже сторонние плагины на постобработке. Ну а ссылка на покупку этого микрофона находится в описании к обзору и в закрепленном комментарии под видео. Спасибо всем за просмотр, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. С вами был IC Genius, всем удачи и пока.